Ситуация такая, что нужно В лесу у нас загорело, слава Богу, на сегодняшний день всего 76 квадратных метров. Снижение количества пожаров по сравнению с прошлым годом составляет больше 70%. Так, в прошлом году на сегодняшнее число было 255 пожаров и больше 90 гектаров сгоревшего травяного покрова, лесов и так далее. Снижение пожаров достигнуто благодаря, конечно же, погодным условиям, немалую роль сыграли, ну и очень большую роль играет именно профилактика. Воздействие к тем, кто нарушает правила пожарной безопасности в лесах, и это приводит к пожарам. Происходит. Впереди август самый с представителями лесоходничьего хозяйства. У нас на данный момент количество пожаров в этом году в лесной зоне намного меньше, чем в Проведена совместная работа, она проведена и проводится. Нашими подразделениями перед пожароопасным периодом были проверены все подразделения лесхоза, была проверена их техника, их снаряжение, ликвидацию чрезвычайных ситуаций, связанных с пожарами. Вот. Как видим мы вот на слайде, который лесхоз каждый год разрабатывают и подпи при тушении пожара э, или понадобится какое-то наращивание сил со стороны военно-морских сил Украины или Черноморского флота а также там задействуется и личный состав МВД, которые в прошлом году нам помогали естественно если у предыдущего поколения работников лесного хозяйства города основная задача была это э, создания лесов вокруг города Севастополя, и они с ней успешно справились, то сейчас основная задача лес лесоводов города Севастополя – это сохранить то, что было создано э, предыдущими поколениями. И, и, э, э, постоянно на, на боевом дежурстве в лесхозе э, находятся 20 человек боевого расчета, 50 человек государственной лесной охраны, которая осуществляет э, постоянное патрулирование лесных массивов. Разведение костров, курение, въезд в лес на автотранспорте, установка палаток, э, разведение костров, организация массовых э, мероприятий населением. Конечно же, мы принимаем меры и... Э, Таких товарищей мы привлекаем к административной ответственности. Четвертый класс пожарной опасности. Это высокая пожарная опасность, но при ней доступ в лес граждан еще не запрещен. Сарыч. Кроме того, есть места отдыха Пикникова, так называемые. Это всем известная Туропова дача, место отдыха Алсу, место отдыха Второй кордон. На этих местах отдыха мы оказываем людям платные услуги. То есть посещение этих мест отдыха платное. Тушение пожаров вот в наших условиях, при сильном ветре, при серьезной жаре, ЧС. Вот. тогда шанс... Очередных задач нашего предприятия является проведение профилактических и предупредительных мероприятий, скажем так называемых минерализованных полос. Это распашка грунта до минерального слоя, которая не дает распространяться низовому пожару на большие площадь. Шарного назначения э, надо вести себя культурно и ничего не в лесу, и от мусора, что тоже значительно снижает возможность возникновения и распространения быстрого распространения огня. Возложена ответственность на обеспечение пожарной безопасности на собственников, либо арендаторов зданий, сооружений, в том числе территории. То есть на своей территории они обязаны проводить меры, которые обеспечивают пожарную безопасность. То есть в том числе и проводить выкосы, уборку сухой травы, уборку мусора, опавшие листы сухой. За, это, за невыполнение правил пожарной безопасности предусматривается ответственность административная в виде штрафа.